Нижняя челюсть начнет автоматически выравниваться относительно больших жевательных мышц ее наружных внутренних пластин, а отсутствие контактов на семерках, на ее язычных буграх вызовет расслабление медиальных, латеральных крыловидных мышц, височных мышц. Будет стабилизироваться положение языка, и, соответственно, спазм в области дыхательной системы, в области ротоглотки будет уходить, что будет влиять как на нервную систему, на постепенное улучшение ее состояния, поскольку общие трудозатраты на дальнейшее получение кислорода у нас будут значительно снижены. Должен уйти спазм языка, который может существовать, о котором вы даже не подозреваете, поскольку он для вас может казаться абсолютно привычным.